Всем привет! С вами Анастасия Марьина и прогноз погоды на выходные. Синоптики прогнозируют теплые, но дождливые дни. В субботу утром до плюс 11, днем воздух прогреется до плюс 17. В воскресенье утром до плюс 12, днем до плюс 16. Ветер юго-западный 3 метра в секунду. Сегодня Международный день космонавтики. 12 апреля 1961 года советский космонавт Юрий Гагарин впервые в мире совершил орбитальный облет планеты Земля. А вы мечтаете полететь в космос? Пишите комментарии. Мы собрали для вас все космические товары и услуги в справочнике «Блокнот Волжский». А в разделе «Афиша» вы ознакомитесь со всеми культурными мероприятиями нашего города. Хороших вам выходных и до новых встреч! Пока-пока!